Итак, всем привет! Сегодня я покажу, как сделать вот такой вот, простой рабочий камин. Он рабочий. Допустим, берем жареную свинину, уголь. Уголь забрасываем вот сюда. А наше мясо вот сюда. И теперь ждем. Ждем. Вот, вы сами видите. Наша свининка готова. Давайте я еще раз покажу. Вылетай, свининка, давай. Вот, вы все сами видели. Сейчас я это все быстренько закрою. Ну что же, как такой построить? Просто простите, свинки. Ну и курица. И коровы. Так, давайте начнем постройку. Первым ставим на shift, 2 выбрасывать. Ну а наверх ставим раздатчик. Первому выбрасывателю ставим воронку. На него печку. Ну вот сюда воронку. В принципе, наш механизм почти готов. Сюда, так, какая-то нам не понадобится. Сюда вот ставим воронку, чтобы она, компаратор, чтобы она двумя своими палочками смотрела на вот эту вот воронку. Дальше нам компаратор больше не понадобится. Берем обычный повторитель. Ставим на землю. Пыль. Здесь блок или любой другой. Ставим тоже сюда красную пыль. Здесь, в принципе, можно уже все закрыть. Но не здесь 2 блока. Потому что иначе сигнал перекроется. Здесь ставим полублок, и вот вы видите, сигнал не перекрывается. Так, я забыл поставить. Ставим. Отлично. Теперь нам нужен декор. Для этого берем кирпичные ступеньки. Ставим их и сейчас ставим их. И с другой стороны также. Сейчас я поставлю. Ну, в принципе, наш камин почти готов. Так. Берем адские кирпичи и ставим их. Дальше берем люк, ставим его сюда и активирующие рельсы, так, чтобы они смотрели на люк. Ну, дальше все просто. Берем железные прутья и делаем вот такую вот немудреную штуку. Теперь берем 2 рамку берем,
Дальше берем ножницы и лопату. Ставим их так. Ножницы сюда. Лаги. Так, лопатка, чтобы переворачивать наши котлеты или жареную свинину. Ну а ножницы, для того, чтобы выделять ненужные, понятно, кишки и так далее. Ну, на этом все. С вами был Крипербой. Подписывайтесь и ставьте лайки. Всем пока-пока.